Доброго времени суток! Вы на очень полезном и очень популярном канале компании «АвтоСтронг». Здесь мы рассказываем много всего полезного про БУ запчасти и в частности о моторах. Сегодня мы разбираем старый, проверенный временем мотор Nissan, который обладает очень хорошим масляным аппетитом. Последние 5-10 лет тема масложора современных двигателей у всех на слуху, но почему-то мало кто вспоминает, что среди старичков есть любители поесть масло. Итак, встречаем Nissan QG18DE. Он относится к семейству QG – Quality and Green – качественный и зеленый. Это семейство заурядных моторов, которые ставились на массовые модели Nissan. Двигатели семейства QG выпускались с 1999 по 2006 год в Японии, а что касается нашего мотора, еще и в Мексике. В наших широтах этот двигатель встречается на автомобилях Nissan Primera, Almera, Almera Tina и также завезенных из США Sentra. В семейство QG входят моторы от 1.3 до 1.8, и все они любители поесть масло. Интересно, найдем ли мы в нашем двигателе признаки масложора? Справедливости ради надо сказать, что серьезным масложором страдали рестайлинговые двигатели, выпущенные с 2003 года. В самый разгар проблемы хитрые инженеры и сервисмены выпустили информацию, что расход масла до 500 грамм на 1000 километров не является гарантийным случаем. Если мотор расходовал больше, то его меняли по гарантии. Но и новый мотор страдал этой проблемой уже после 15 тысяч километров. Вообще проблема масложора кроется в быстром износе поршневых колец. И Nissan никак не решил эту проблему. Мы приступаем к разборке мотора 2000 года, который по идее не страдал таким масложором. Ну что, посмотрим, что там внутри? Разумеется, в нем есть и другие проблемы, а именно текут сальники свечных колодцев, выходит из строя датчик положения коленвала, после чего мотор просто перестает заводиться. Также течет антифриз по прокладке клапана холостого хода и капает куда? На блок управления. Итак, блок на этом моторе чугунный, голова алюминиевая, 2 распредвала. Гидрокомпенсаторов нет, тепловые зазоры регулируются не стаканчиками, а шайбами. И на впускном распредвале присутствует муфта изменения фаз газораспределения. Присутствует заполированность на шейках и кулачках, но этим распредвалам еще ходить и ходить. Эй, братан, мотор надо? Некоторые подписчики в комментариях писали, что вы варвары, когда разобрали практически идеальный вольвовский мотор. Пожалуйста, мотор похуже со слабеньким хоном. Задиров нет, а в рубашке охлаждения следы непонятно какой охлаждающей жидкости. На поддоне мы видим отчетливые следы незаводского гермета. Больше ничего подозрительного здесь нет. Ой-ой-ой-ой-ой.
показывать, наверное, не будем, да? Цепь ГРМ в этом моторе не простая, не роликовая. Она зубчатая, пластинчатая цепь Морзе. И, кстати, такая же стоит на моторах Volkswagen с прямым впрыском. Цепь в этом моторе нареканий не вызывает, но чтобы ее поменять, надо снимать поддон. Мы обратили внимание на механизм натяжения цепи. Он без стопора противохода. Что это значит? Вы ставите машину под уклоном на передачу, давление масла пропадает, цепь может провиснуть и при запуске перескочить. Мы готовили материал про масложрущий мотор. Вы даже не представляете, насколько мы рады, что здесь залегли маслосъемные кольца. Радости нету предела. Еще одно кольцо залегло. Колечко, колечко, кольцо. Давно не менялось оно. Маслосъемные кольца на наших поршнях залегли. Это значит, что они находятся глубоко в своих канавках, не прилегают к стенкам цилиндров, не снимают с них масло, и поэтому на жировом поясе мы видим остатки сгоревшего масла. Ты куда пошел? Выкину их. Ну и естественным образом понятно, что износ коленвала должен присутствовать, он и присутствует. Видно, что какие-то фракции попадали под вкладыши и царапали шейки, что коренные, что шатунные. Первый раз на наших разборках мы видим такой износ коренных вкладышей. Непонятно, чем здесь занимался масляный фильтр. Разборка закончена. Сегодня мы хотели показать вам масложрущий мотор, и мы его показали. Показали причину и следствие. Среди наших подписчиков точно есть люди, которые владеют данным мотором. Напишите в комментариях, как вы боретесь с этой проблемой. А ведь с масложором надо бороться. Обязательно делитесь этим видео, ставьте лайк, подписывайтесь на наши соцсети, заходите на наш сайт, покупайте у нас только хорошие запчасти. И помните, с вами была компания «АвтоСтронг».